блаженство, что блещут снега, что холод окреп, а с утра моросило, что дико и нежно сверкает фольга на каждом углу и в окне магазина, пока серпантин, мишура, канитель восходят над скукой прочих имуществ, томительность предновогодних недель терпеть и сносить. Что за дивная участь! Какая удача, что тени легли в круг елок и елей, цветущих повсюду. И вечно зеленая новость любви душе внушена и прибавлена к чуду. Откуда нагрянули нежность и ель? Где прежде таились и как сговорились? Как дети, что ждут у заветных дверей, я ждать позабыла, а двери открылись. Какое блаженство, что надо решать, где краше затеплится шарик стеклянный. И только любить, только ель наряжать и созерцать этот мир несказанный.